Вводим. Вводим. Мы врезались. Сейчас корабль утонет. Корабль тонет. Это тоже сломалось. Он тонет. Помогите. Он на этот камень тонет. Он тонет. Он тонет. Давай, беги, котик. Он тонет. Беги. Нужно сохранить хоть бургер. Я коктейль. Быстрее заходи сюда. Он тонет. Нет, нужно хоть сохранить пиццу. Сохраняем пиццу. Нам что-то нужно же кушать. Он тонет, еще тонет. Будем на кровати. Делай все. Он тонет. Я мерзну. Как холодно. Мне очень холодно. Хорошо, что мы были возле острова. Там вещи, нужно их забрать. Давай, забирай. Они тонят. Он падает. Нет, он упал. Книжки. Книжки, давай, забирай. Держим книжки. Нам нужно корабль построить снова. У нас корабль утонул. Все вещи сюда. Так. Нет, сейчас взорвется этот остров. Пора время сломать этот остров. Так, кто это такая? Ладно. Раз, два, три! Бум! На остров ядерная бомба упала. Где ты? Остров сломался. Что мне дальше делать? Ты где? Ладно, выходим отсюда. Блин. И вправду остров сломался. Да. Она сейчас утонет. Все, собирайся сюда. Половинка острова осталась. Она туда плывет. Половинка острова ожила. Прилетит сюда, наверное. Держи кровать. Стоп. Остров еще не сломался. Он сломался. Бум! Все как... Друг, давай иди. Да. Я хочу спать. О нет. Друг, надо... Я тебе помогу. Отсюда надо... Привет, друг. Нам нужно отсюда уплыть. Давай, закрывай рот. Ладно. В воду прыгаем через... Раз, два, три. Я мерзну. Мы последние выжившие.
мы последние выжившие. Нужно сюда идти снова. Опять он не сломал. Он сейчас взорвется. До взрыва осталось 3, 2, 1. Бум! Что это там плывет? Нужно до его дойти. Я последний выживший. Я тоже. Можно тут и поспать. Я тону. Нет! Где это я? Я в раю! Здравствуй, человек. Что вам от меня нужно? Верните меня к миру. К сожалению, это невозможно. Почему? Ведь потому что у человека одна жизнь. Нет, я хочу в мир. Одно условие. Какое? Чтобы попасть в мир, тебе нужно выпить кислород. Кислород. Тащи его. Вот он, кислород. Где девочка, котик? Она уплыла. Куда уплыла? Она уплыла в другое место. А я не смог. А ты не смог. Ладно. Пей. Фу, какое оно кислое. Никто не смог попить это, но ты сможешь. Целая банка? Ладно, буду пить. После пьяни. Где это я? Я в контейнере. Я не помню, где это я. Точно, все вспомнил. Что мне теперь делать? Я попал в Время ушло. Это остров, пока тут не корабль не пришел. Да, интересно. Где все? Что это там стоит? Есть ли тут жители города? Я их не вижу. Где же? Где же жители города? Так, кто это? Эй! Вы житель города? Сэр? Что? Так, нужно сюда закрыться. Закроюсь. Опа. Что там? Я тону. Что это там? Эй, сэр, чикинатор. Эй, сэр, чикинатор. Остров сломается через 1, 2, 3. Он взорвался. Ой, мы с чикинатором, кажется. Эй. Наверное, чикинатор сейчас возродится. Я его только поранил.
окажется, это существует. О, мы куда-то... О! Мы в город! Мы в город уплыли. Ладно, выходим.